Стиральной машины Маунфилд я пользуюсь 2 недели и сейчас готова выложить объективный отзыв. Сначала мне понравился дизайн, а посмотрев характеристики машины, я срочно захотела такую себе. Она узкая, компактная и тихая, занимает мало места, а вот вещей помещается достаточно, до 7 килограмм. Можно выбрать степень загрязнения белья, температуру воды и скорость отжима. Режимы стирки тоже радуют, здесь их целых 16. А еще можно установить свой индивидуальный режим, которым чаще всего пользуешься. Есть защита от детей. Еще нравится, что скорость отжима можно поставить на 1400, что сокращает время на сушку вещей, ведь достаю я их еле влажными. В стиральной машине Маунфилд есть несколько полезных функций. Это защита протечек и контроль за уровнем пены. В целом могу сказать, что стиральная машина не шумная благодаря инверторному мотору, а еще она расходует мало электроэнергии и максимально эффективно расходует воду. Мой выбор Маунфилд.